то, что мы уже говорили, насчет микрогемориологии. Некоторые авторы выявили повышение вязкости крови, также агрегации тромбоцитов и ретроцитов. То есть, опять же, агрегаты тромбоцитов, лейкоцитов, ретроцитов. При проведении морфологического исследования примерно у половины обследованных больных с диагнозом кардиальный синдром X обнаруживаются признаки васкулита. Это воспалительные заболевания микроциркуляторного, ну, воспаление микроциркуляторного русла. А у остальных опять же сводится проявлением диабета. Это гелианоз субодетальянного слоя артериола и переваскулярный фиброз. Характерные морфологические картины. Ну и все-таки в классическом варианте самая важная причина развития микроваскулярных нарушений при кардиальном синдроме Х является эндотелиальная дисфункция. Дальше. Исходя из анализа патогенетических механизмов, на сегодняшний день известны четыре типа синдромов микрососудистой ишемии. Развивающийся вследствие перераспределения крови при стенозе крупного свола венечной артерии. Развивающийся в результате констрикции артериола, обусловленной дисфункцией дотели, от Гемориологический тип. Развивающийся в результате ретроцитарно-капиллярного блока. И развивающийся вследствие нарушения кровотока в обусловленных наличием локального воспаления. Опять же воспаление. Ну и все э, указанные типы тесно переплетаются между собой. Дальше. Ну и если уже брать основные причины полей, связанных с ишемией, то можно выделить, ну или пациентов с болями грудной клетки, можно их разделить на несколько групп. Без неизмененных, ну без, с нормальными коронарными артериями, морфологически нормальными. Это лица с типичной стенокридией принцип металла 58,4, это японец, по-моему, Болезнь микроваскулярной стенокардии ну, около 14%. Пациенты, у которых доказано что генез, требует уточнение 8,6%. И лица без АБС 19,5%. Ну, лица без АБС, значит, надо думать о коронарном резерве. Или воспалительные все равно какие-то процессы. Коронарном резерве. На основании полученных данных авторы высказывают предположение, что у пациента с микровоскулярной стенокардией имеет место нарушение эндотелей зависимого вазодилитации и предлагают чаще использовать для лечения таких болей Дальше. Васкулиты. Гетерогенная группа заболеваний. Патогенезе развития нет единых механизмов, но наибольшее значение придается ему на комплексном антителзависимой клеточной цитотоксичности и детелиальной дисфункции, а также колопатии. Распространенность маскулита в мире по литературным данным колеблется от 0,12 до 20% на 100 тысяч населения. То процент достаточно лобильный. При этом отмечается явная тенденция к увеличению воспалительных поражений сосудов, в том числе и коронарных. Дальше. Ну, классифика, классификация воспроизводит. Весь первичный мы на них останавливаться не будем. МКБ-10 это все есть. И вторичные входят в состав других нозологических групп. Этиологически связаны с основным заболеванием. Несмотря на многочисленные исследования, до сих пор остаются спорными вопросы этиологии. Это мы уже сказали. Дальше. Вот это вот я предлагаю запомнить, эту табличку. Как же выделить или как заподозрить именно воспалительные процессы в коронарных артериях? Это признаки соединительной тканой дисплазии. Это пациенты с синдромом Рейно, с пролапсом нейтрального клапана, астенического телосложения, долиха стеномегалия, аномальный прикус, деформация грудной клетки, гиперэластичность кожи, гипермобильность сустава. Это все может приводить к этим процессам. Миопия различной степени, дислокация хрусталиков, Подчеркиваю, бронхоэктетическая болезнь. Мне недавно пришлось оказывать помощь своему студенту во время сдачи ПНК. У него длительно в анамнезе была бронхоэктетическая болезнь, гнойная. Он постоянно лечился в отделении пульмонологии в 17-й больнице. И вот пришел с одышкой на ПНК. Татьяна Викторовна, ему ну, жалко ее нет, но я его не буду приматывать. ПНК, пока вы тут ну, не, не поможете ему. Пришлось ему крапать нитраты, Получилось, на мое удивление, что у него, невзирая на то, что я абсолютно был уверен, что у него хроническое лечное сердце, на кардиограмме у него отклонение влево, и он дал прекрасные результаты на введение капельной нитраты. Вот, поэтому вот эти вот гнойные заболевания, особенно бронхоэктатические, могут приводить к дистальным поражениям коронарного русла воспалительного характера. Вот, совсем Он недавний зданий, случай, зданий, да? Зданий, да? да? Да, совсем да, недавний случай, который, смешу, который имеет отношение к от прямому миру, буквально свежий. Это. Пациентка поступает с аллергией, дает типичный приступ из стенокардии. Вот. Было назначен РСРПЛАТ. Был назначен гормон, потому что там у нее было много причин. У нее и лейкоцитоз, и тромбоциты повышенные. Вот, электроцитоз больше 10, тромбоцитов 400. Виктор Васильевич тоже знает такую причину. Да? И она дала прекрасный результат. После того, такое ощущение, что даже помолодела. Вот, я говорил за кожу, но ушли приступы полностью, без нитратов, без ничего. И действительно лучше выглядит. Это на самом деле так. Это по <светология> Ну, аутоиммунные заболевания, опять же, связаны. Если не аллергия, то кого-то а иммунные заболевания. Вот этот онкологический инфекционный заболевание на тоже надо обратить внимание. Но ну, вредные привычки мы уже немножко говорили, реально семена. Дальше поехали. Это не специфический, теперь специфический. Верифицированный первичный системный воскулит или воскулопатия в сочетании с клиникой ИБС. Молодой возраст, болезнь с коронарной патологией. Повторные рецидивирующие травматические осложнения в коронарном русле. Сочетание ишемической болезни сердца с аллергическими реакциями анамнезе. Опять же, видите, вот попадает этот же процесс. Уже на специфические критерии. А что аллергии здесь попадают, уже специфические критерии. Мы ну наличие связи между началом и заболевания с острым или хроническим инфекционно-воспалительным заболеванием. Опять же, особенно гнойные заболевания. Ну и ревматическим процессом, ревматические коронариты тоже может быть. Ранние послеоперационные диспункции шунтов в коронарной хирургии. То есть, если сделали шунтирование и возникают уже какие-то проблемы с шунтами. Нередко бывает именно при воспалительных процессах в коронарном хирургии. а То же самое касается дисфункции коронарных стентов. Ну и диффузное поражение горного русла, по данным ангиографии, я немножко упоминал, что есть еще и диффузное поражение, за которое, кстати, не любят говорить кардиохирурги также. также. У них все бляшки и все просто. Не все так просто. Это касается трехсосудистого поражения, гипоплазии коронарных сосудов, анализматическое их расширение, это по данным коронарографии. Дальше. Что нужно помнить, чтобы немножко больше разобраться с такими больными? Общий анализ крови. Учитывайте количество лейкоцитов. Если видите лейкоцитов, то что же думаете? А нет ли там воспалительных процессов в коронарном Очень интересный показатель средний объем эритроцита. Мы говорили, что если эритроцит больше по объему... Вообще значение эритроцита очень огромное. За последние несколько лет произошли очень много научных открытий в плане эритроцитов. Раньше считалось, что эритроцит это Основное его предназначение за счет дипломатии это перенос кислорода. Сейчас, в последние лет, ну, до 10 лет, оказывается, что эритроциты могут переносить НО, депонировать его НО и отдавать его вместе месте поражения. То есть считалось, иной, и многие до сих пор по-старому считают, что НО диффундирует на очень небольшом расстоянии. То есть вот роль эритроцита достаточно большая в этом процессе. Это в плане переноса НО. Роль эритроцитов еще большая в плане того, что он может синтезировать и отдавать АТФ. АТФ это основной короналитический эффект именно эритроцитов за счет АТФ. Ну и депонирование и переноса оксида азота. Вот. Как это происходит? Основной регулятор это и есть сродство малодина кислорода именно гипоксия, это основной регулятор. Вот. И второе, что очень интересно, это склонность или деформация эритроцита способствует этим процессам, когда эритроцит начинает деформироваться. Это вот немножко отвлекся. Значит, мы читаем средний объем эритроцита, количество тромбоцитов. Понятно, чем больше тромбоцитов, тем хуже, значит, могут образоваться лейкоцитарно-тромбоцитарные агреганты. Очень интересный показатель сои, который вы учитываете большое соя, это уже есть столбики монетные с эритроцитом, уже микрореология и микроциркуляция будет страдать. Эти факторы простые, на которые вы обращаете внимание. Ну и кроме того, гематокрит. Понятно, что повышение гематокрита способствует увеличению вязкости крови. На вязкость крови. А, ну глюкоза натыща, мы уже много сказали интересный показатель люкоза индекс, который вы элементарно в реальной жизни можете проверить. Вот это глюкоза на тача, умножена на количество лейкоцитов и умножена или поделена на 100. Если индекс больше 0,9, то это может ведеться в пользу новый плов. Дальше. Хорошо. Ну, конечно, если есть возможность определять стропазовый реактант, это селективный белок, маркеры для талярной диспункции, эндотелиин-1, в первую очередь, конечно, про воспалительные цитокины могли бы нас интересовать, туморно-каротизирующий фактор эндоликин-6, определение циркулирующих иммунных комплексов, и вот эти детали. это здесь немножко из, из фантастики, да, получается. Вот, конечно, маркеры нестабильности бляшки хотелось бы определять, это матриксная матрикс, металл маркеры разрыва бляшки есть, плацентарный фактор роста, плазменный протеин. Дальше. Ну, маркеры эршемии, тоже интересные маркеры. Тоже нереально определить. Но зато мы определяем всегда тропонин А, тропонин Т. Это абсолютно можно при большом желании мегалобин. Ну и на сердечную недостаточность, это натриопетический, натриопетический пептид. Поехали дальше. Ну какое лечение? феномена новых зон. Это острая ситуация, поэтому есть хорошие результаты, но не в большой группе кого-то исследования, сразу говорю. Но это введение антагонистов кали, кальция, веропамил, дилтиазем, аденозин, нанипрус, нитратоподобные. Ну и вот интересный препарат, который, к сожалению, пока никто не видел в реальной клинике, это ингибитор гликопротеиновых рецепторов. Апсиксима. Пытались применять механическую защиту при э, при баллонной и стентировании, но большого эффекта, к сожалению, большого она не было. Зато есть полно препаратов, которые могут влиять профилактически на развитие новых новых В первую очередь хочется назвать статины за счет плеотропного эффекта. Второе – бета-блокаторы третьего поколения. Это молекулы кроводилол, непиволол. Почему? Потому что бета-блокаторы у молодых людей ну, с начальным коронарным атеросклерозом, они не всегда могут быть э, полезны. В плане напряжения сдвига, я уже говорил, это свой фактор, тренирующий эндотелий. Вот, поэтому желательно назначать бета-блокаторы, которые улучшают функцию металла, а не ухудшают его. Блокаторы АПФ. Есть работы в плане деформированности эритроцита, я вспоминал. Так вот, блокаторы АПФ, статины, могут влиять позитивно на деформированность, на состав эритроцита. Ну и, конечно, интересная тема, может быть, когда-нибудь я и доложу. его индукция ишемического прекондиционера посредством лекарственных препаратов. Но есть еще дистантное, не только ишемическое, а дистантное прекондиционирование, которое, мне кажется, более интересно, потому что ишемическое все-таки дело рискованное. Тренировать, называется, на потом опять повторять Но есть другие методы. Не, то есть ишемического, и ишемического прекондиционера. Поехали дальше. Ну и хочется привести один случай. Можно было провести не один случай, буквально за последние там с кардиологии, ну, кое-что мы вспомнили. Но я хочу привести случай, это пациентка обратилась в фирму Бемет на которой я еще подрабатываю. 31 год, жалобы на периодически ноющие и сжимающие боль в области сердца, сердцебиение, перебои. Больше, конечно, ее беспокоили не столько боли, сколько перебои и сердцебиение. Ну и чувство нехватки воздуха. Выше перечисленные жалобы впервые стали беспокоить около 6 месяцев назад после рода и связывало их с физическим и нервным перенапряжением и плохим сном. Дальше. Объективно. Ну, астеник, питание у нее нормальное, кожные покровы слизистые, чистые, пусть немножко очистил 90, давление 105 на 70, сердце границы в норме, тонны ослаблены, извучены, ритмичные при обычной, ну, Без патологии, в принципе на ЭКС синусовая тахикардия ЧСС 100 в минуту, единичная желудочка экстрасиста, воплощение зубцов Т в левых грудных отведениях. Больной было проведено холтеровский мониторинг и эхокардиография. По эхо небольшой пролаз с незначимый значимыми клапана больше ничего. Холтеровское мониторирование более интересно. Посмотрите, какое нарушение ритма у пациентки. То есть три подряд политопных экстрасистов. Вот, что видно? Действительно слабо отрицательные Т, ну, на фоне тахикардии. То есть так и То есть эти, эти, этот фрагмент записан после 10 приседаний. Вот она решила поприседать, ей поплохело, и холтер записал. Видно также, что слабо отрицательный Т действительно имеет место. Дальше. Количество экстрасистов, вернитесь, там, количество да, экстрасистов в целом у нее было 134, не так мало, не так много. Но качество для ее возраста достаточно серьезное. И главное, что это ее беспокоило. Дальше. Ну, как видно, по анализу крови тут особо прицепиться нет. к чему. К холестеринам тоже. Вот. Мы останавливаться сильно не будем, но она, естественно, обследована. Вот вам лазерная доплевская флометрия до нагрузки, после нагрузки. Видно средний показатель при 15,2, после нагрузки он даже немножко увеличился. Но не сразу. Видите, тут немножко падение. Латомная допрыска, флуатрия, как уже говорили молодые доктора, они, она имеет значение для оценки функции, конечно, она имеет на большее значение при проведении различных функциональных проб. Потому что, ну что это такое? Это количество э, крови, которое циркулирует в, объеме 1 мм кубической кожи. Туда попадают все, и венлы, и капилляры, и артериолы, и так далее. Вот. Это средние арифметические показатели. Конечно, с помощью математических преобразований, ну, для любого капиллярного кровотока, эм, особенно на уровне артериол при артериол характерно ну, пульсирующий, характер. Поэтому флакс имеет значение, это разброс. У нее нормальный абсолютно флакс, вы видите, разброс показателей. То есть это говорит о том, что пол сосудов и жесткость сосудов в нормальной форме. Вот. Но после нагрузки, видите, чего-то вот увеличился. Это хороший признак что увеличился. Почему? Есть резерв. Дело, да, есть резерв. Вот, но какой ценой это достигается, потом будет видно. То есть кровоток у нее на пальце увеличился. Делали на уровне второго пальца, по-моему, правой руки, правой руки. Дело. Да, шестиминутный тест использовался с ходьбой. До и после нагрузки увеличился, флакс немножко уменьшился, ну тонус немножко увеличился сосуда. Флакс это разброс. Ну а среднеарифметический показатель какую какое-то отношение этого показателя к этому. Вот. Дальше. Видно, что до нагрузки у нее преобладал нейрогенный тонус по графику. После нагрузки ожил эндотелий. Нейрогенный тонус не так, а эндотели, видите, улучшилась функция эндотелия по показателям. Действительно, и по среднему арифметическому, ну, но за счет чего? Дальше. Сделана пульсоксиметрия. Компьютерная пульсоксиметрия, непростая, простая, Светлана Александровна, для вас говорю, а компьютерная то нагрузки. Вот красным, красным это сатурация. Ну, синим, по идее, должно было быть. Это ЧСС. Вот, и смотрите. Падает сатурация у молодой девы, женщины до 87 максимально. Так что сатурация это понятие условное. Вы уже считаете 90, это 87. Вот видите, красный, ЧСС, конечно же, возрастает. Ну, ходьбу она вышла, она должна была пройти 750 метров. Не она прошла 750 метров, а нужно было 712, она пошла больше, чем надо. Исходная сатурация была 99, ну а в конце нагрузки 88, а минимальная 87 сатурация. Вот именно это было проведено при лазерном допрыске по Так, что мы еще определяли? Там С2 тут не написано. А лактат определяли. Ну, что касается лактата, до нагрузки и после нагрузки, то он не сильно поднялся.